Это первая остановка урожая после поля. Прямо с кузова грузовика его проверяют на качество и класс. Некоторым водителям приходится разворачивать машину прямо у въезда на элеватор, если показатели зерна не устраивают лаборанта. Качество урожая средний. Клейковина озимая пшеница низкая, а рожь нормальный, второй класс. Через этих специалистов проходят машины из Высокогорского, Лаишевского, Пестричинского и Арского районов. Данное зерно 4 класс у нас, пшеница. Крукачинский хлебоприемник в этом году планирует принять до 50 тысяч тонн зерна, хотя в закромах еще хранятся остатки с прошлого года. Осталось чуть-чуть, но уже вагоны тоже заказаны, оставшееся количество зерна прошлогоднего тоже под погрузку у нас готовится. А в тоннах сколько примерно осталось? 3000 ржи, 1000 тонн пшеницы осталось прошлогоднего зерна. Урожай на Крукачинский элеватор начал поступать с 26 июля. Это на 12 дней раньше, чем в прошлом году. За неделю здесь приняли больше 3000 тонн. В день это в среднем около 500 тонн. В основном здесь рожь и, конечно, пшеница. В закрома идет и культура рыжик. Ее привозят из соседних республик Марий Эл и Чувашия. Инфекции, плесень, вредители. Даже во время хранения зерна находятся под риском. Чтобы урожай оставался пригодным в течение года, перед сезоном склады дезинфицируют, белят и моют. Во время хранения мы просто, когда уже зерно начинают пускать, получается, приезжает госинспекция и под их, как говорится, осмотром все это опускается, реализуется, а все это проверяется ими. Но такие правила соблюдают не все. За это полугодие владельцам элеваторов Россельхознадзор выписал 13 штрафов почти на 300 тысяч рублей. Выявляются нарушения, такие как попадание атмосферных осадков в зернохранилища, зерносклады, разбитые полы, плохая вентиляция, то есть кровля, выпуск зерна в обращение, то есть реализацию без декларации о соответствии. Либо с декларацией о соответствии, но не проверены на все показатели качества. На фоне этих нарушений специалисты вынуждены усилить контроль за качеством зерна. Пока качество поступающего зерна в целом находится в пределах допустимых показателей, однако имеются факты превышения показателей по влажности, сорной и зерновой примеси. Влажность зерна – это следствие другой проблемы в республике. У элеваторов не хватает сушильных мощностей, да и технологически они устарели. Многие построены 50-60 лет назад. Сейчас в Татарстане 41 хлебоприемное предприятие, однако вместить они могут только чуть более 2 миллионов тонн зерна. Куда деть, когда урожай перевалил за 4-5 миллионов тонн? Актуальным этот вопрос остается для тех районов, где нет своих хлебоприемных предприятий. На эту тему особенно обращали внимание в Альметьевском, Заинском и Бугульминском районах. Пока помочь элеваторам должны зерносклады сельхозтоваропроизводителей с вместимостью около 2 и 3 миллионов тонн. Салават Ухмадуллин, Ренат Сафин, ТНВ, Казань, Высокогорский район.